Всем привет! Hard Use тестирование ножа Zero Tolerance 550. Нож был прислан ко мне одним моим зрителем из России специально для этого. Нож немного использовался, он не абсолютно новый, но тем не менее в идеальном состоянии, нет никаких проблем. Режущую кромку я переточил, сохраняя оригинальный фабричный угол. Нож довольно острый. Ну, что еще могу сказать перед началом, что модель 550 это, пожалуй, мой любимчик из всей серии Zero Tolerance. Но, тем не менее, я абсолютно не знаю, что он покажет в итоге. Сталь на клинке S35VN. Это первый раз, что мы будем тестировать эту сталь так жестко. Очень интересно. Проверка остроты. Легко режет паракорд продавливанием. Ну и начинаем среза кабеля. Ну, нельзя сказать, что очень легко, как-то тяжело идет клинок. Нужно прикладывать весь вес, чтобы прорезать. Но на режущей кромке пока без проблем. Переходим к чему-то более серьезному. Открываем банку. Очень легко. Очень-очень легко. Я даже не знаю, что сказать. Но он резал банку так легко. Наверное, ни один нож еще этого не делал. Но на режущей кромке уже появились засветы. Вот здесь вот. Небольшие засветы. Проверяем паракорд. До сих пор есть места, где он может продавливанием резать паракорд, но это просто те места, которые не работали на банке. Там, где засветы, паракорд уже не режет. Строгаем алюминий. Рукоять у ножа довольно удобная, и поэтому работать достаточно легко. Я могу срезать прям большие куски этого алюминия.
Очень хорошо на алюминии. Мне понравилось. И на режущей кромке нет каких-то дополнительных больших повреждений. Все в порядке. Ну что ж, переходим к чему-то еще более интересному. Тестирование замка. Фрейм-лок. Пружина заходит достаточно глубоко. Очень хорошо запирает. Ну, посмотрим. 5 ударов обухом. Я буду придерживать пальцем пружину, как это в принципе задумано во фрейм-локе, чтобы создавалось дополнительное давление. Вот таким образом. Фу. Он соскочил, и пружина выдавила мой палец наружу. Просто интересно. О. Интересно, но я сейчас очень сильно уже зажал прям пружину, и она не сдвинулась, и никакой деформации. Я даже удивлен. Да, держит очень-очень крепко. Вот удары на древесине. Ну и теперь побьем передней частью. Пять ударов. 5 ударов, просто шикарно. Замок залип, очень сильно залип. Но я не вижу в этом ничего плохого. Клинок по центру. Все работает отлично. Вау. Вот это очень круто. Это, пожалуй, лучший замок пока что. Ну что ж, переходим к тестированию кончика. К сожалению, у меня нету сегодня 0,6 миллиметра, но сразу побьем в 0,8. Я сделал немного больше ударов в 0,8, чтобы компенсировать отсутствие 0,6, но кончик абсолютно целый. Вообще никакой деформации. Окей, переходим на оцинкованный металл 1 миллиметр. Пять ударов. Я не вижу никаких проблем. Честно говоря, кончик целенький. Ну что ж, пойдем на нержавеющую сталь 1 миллиметр.
2 удара. О, слушайте, это S35VN. Просто очень нравится мне. Классно работает. Кончик целенький. Вообще даже затупления какого-то я не вижу. Даже самый-самый кончик остался на месте. Самое вот это вот острие. Просто поразительно. Ладно. Поковыряем деревяху. Есть отверстие. Я проверяю клинок, погнулся он или нет. Но судя по центровке, все в абсолютном порядке. Вау, вау. Этот ZT 550. У меня нет слов. Все отлично. Кончик целенький, ровненький. Это очень круто. Ну что ж, переходим к рубке. Ну, я не знаю, что сказать. Абсолютно нет люфта, абсолютно. Воу. Он просто перерубил эту древесину. Вот как глубоко он входил, вот так вот он врубается.
Ну, осталось только проверить и батонинг. Давайте посмотрим. Он просто перерубил этот брусок. Замок абсолютно никакой деформации. Клинок. Все в порядке. Давайте проверим остаточную остроту. Он легко перерезает паракорд. Это говорит о том, что у ножа абсолютно рабочая острота для, не знаю, для какого-нибудь строгания. То есть вообще без проблем. Попробуем, режет ли он продавливанием. Если немножко протолкнуть, как бы прорезать, то он прорезает и продавливанием. Конечно, такой вот пушкат ему дается, ему не дается. Немножко прорезает и все. Ну, это просто что-то нереальное. Обычно я каким-то образом восстанавливаю ножи после hard-use тестирования, там, или точу их, или разбираю, собираю, подгибаю, выравниваю что-то. Zero Tolerance 550, ему вообще не понадобилось ничего из этого. Вот просто вот отработал и остался на 100% в том же состоянии. Может только вот заточка немножко, вот видны засветы на режущей кромке. Вот тут вот. Но в общем результат просто поразительный на самом деле.
Я абсолютно не ожидал такого от фреймлока. Я всегда считал, что он имеет некоторые слабости. Вот здесь вот в этом пропиле. Но как видно, что если фреймлок сделан грамотно, посмотрите, насколько он заходит на пяту клинка. Он держит очень-очень хорошо. И согнуть его крайне сложно. Ни батонинг, никакие удары. Ну и в целом Zero Tolerance, даже не Zero Tolerance, а вот эта вот модель подтвердила то, что она имеет право называться тактическим складным ножом, hard use folder, как угодно. Вот это вот, это этот нож. Клиночек по центру. Замочек заходит немножко меньше, потом в работе он додавливается чуть-чуть дальше. Можно слышать этот звук такой. Вот он. Клиночек отлично летает, как в начале. Просто невероятно. Я не знаю, что сказать. Это новый фаворит, новый лидер. Абсолютно неожиданно. S35VN прекрасно просто отработала. Ну и Zero Tolerance доказали, что не зря они делают, занимаются именно вот такими вот мощными ножами. Конечно, не обошлось без Рика Хиндерера. Мне кажется, не все ножи, даже из линейки Zero Tolerance, способны на такое. Но 550 просто супер. Все. Надеюсь, вам было интересно. Спасибо за просмотр. Пока. Бай-бай. Хотел еще показать вам кое-что. Этот молоток был новый, когда я взял его на тест. От силы ударов он просто раскололся. Чтобы было понимание, насколько сильно я лупил по этому ножу. Он тут вот просто раскололся. И еще что хотелось бы добавить, я, конечно, вскользь прошелся, поэтому во время теста, но эргономика, просто безупречная эргономика у этого ножа, безупречно. Он настолько заполняет руку и настолько не наминает нигде, что самые тяжелые работы выполняются им просто шутя. Вау. Пожалуй, стоит купить еще один ZT-550 в коллекцию на всякий случай, если их снимут с производства. Все. Пока. Бай-бай. Всем привет. Прошла уже неделя после hard-use тестирования вот этого ножа Zero Tolerance 550. Я много раз пересмотрел отснятый материал, пытался вспомнить какие-то мои ощущения, но все равно так до сих пор и не могу понять, каким образом этому замку удалось настолько хорошо выдержать все нагрузки. То есть я знал, что фреймлок — это хороший замок, но я не мог себе представить, что он может быть настолько крепким и надежным. И поэтому я решил сделать еще небольшую серию проверок, которая не будет входить в общий зачет, но она нужна, по крайней мере, лично мне, для того, чтобы окончательно поверить в то, что это не была случайность. Замок на ноже,
как я уже показывал, заскакивает далеко. Я даже немножко его подтолкну, чтобы он залип. Он залипает, можно это слышать. Вот этот вот звук. Я его подтолкну, чтобы он залип, чтобы у меня была возможность держаться за край рукоятки и не поддерживать пальцем. Ну и сделаем несколько ударов обухом еще. Ну, сейчас я в это верю. Сейчас я понимаю, что это по-настоящему крепкий замок. 3 очень сильных удара наотмашь и никаких проблем. Эта проверка нужна была лично мне в первую очередь, чтобы понять, что все было проверено по-честному, потому что многие знают, что это мой любимый нож от Zero Tolerance, и поэтому я не хотел, чтобы были хоть и какие-то непонятки. Ну все, теперь я понимаю, что это просто супер. Правильно выполненный замок, все на месте, выборка с правильной стороны. Пятка клинка срезана под правильным углом, замок заходит глубоко, залипает. Вот это то, что нужно для надежного, хорошего фреймлока. Ну все, пока, бай-бай.